3/4 века назад наш народ одолел страшного врага. Эта победа далась дорогой ценой. Поэтому 2020 год, год 75-летия победы в Великой Отечественной войне, указом президента Российской Федерации объявлен годом памяти и славы. Все знают о 27 миллионах погибших в Великой Отечественной войне гражданах Советского Союза. Но потери якутян тем больнее, что республика потеряла каждого третьего своего жителя. Для нашей огромной по территории республики, находившейся в глубоком тылу, цифры потерь поражают. Не вернулись домой около 38 тысяч из 62 тысяч призванных на фронт. Еще более 60 тысяч человек на земле Якутии умерло от голода, болезней и героического беззаветного труда. Поэтому 75-летие Великой Победы для жителей Республики Саха-Якутия – это не просто юбилейная дата, а год особого чествования поколения победителей. В Якутии главой республики он объявлен годом патриотизма. В День воинской славы России участник Великой Отечественной войны, заслуженный работник культуры Республики Саха-Якутия Петр Конкин передал капсулу памяти с посланием молодому поколению. Так начались республиканские юбилейные мероприятия и акции к 75-летию Победы. В этот юбилейный год вот эта вся большая работа по подготовке, организации непосредственно этих больших мероприятий проводилась под непосредственной координацией Республиканского организационного комитета «Победа». Очень значимо этот организационный комитет возглавил глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Во всех районах республики также были сформированы такие организационные комитеты, начали такую планомерную подготовку по всем направлениям. И вот этот год, он, конечно, наложил свой отпечаток. Органы исполнительной власти и органы местного самоуправления были вынуждены быстро переформатировать свои мероприятия. Можно сказать, что в целом план выполнен. Но мероприятие пришлось проводить в новом формате. В основном это, конечно, дистанционный формат. Хочу отметить, что наши участники войны, они принимали участие. Была организована встреча, онлайн-встреча с главой республики 8 мая и другие встречи для того, чтобы все-таки наши участники войны, ветераны чувствовали внимание, чувствовали поддержку со стороны нас всех. Одной из таких значимых инициатив Республиканского организационного комитета, конечно, был сбор средств в фонд «Победа». Фонд «Победа-75». Откликнулись масса наших граждан, наших коллективов, работников, предприятий, организаций. И на сегодня этот фонд уже саккумулировал более чем 19 миллионов рублей. Мы благодарим сегодня все те коллективы, предприятия, организации, всех тех граждан, которые откликнулись и приняли активное участие в сборе средств в Республиканский фонд «Победа-75». Все коллективы, общественные организации, кто принял активное участие в проведении и организации юбилейного года. Сегодня в Якутии проживают 63 участника Великой Отечественной войны, 4240 ветеранов тыла, 25 жителей блокадного Ленинграда, 525 вдов погибших участников Великой Отечественной войны, около 25 тысяч детей войны. С каждым днем все меньше и меньше остается ветеранов, живых свидетелей той страшной войны и тех, кто приближал победу, работая в тылу. Сегодня действительно социальная политика, она ориентирована на поддержку наших представителей старшего поколения, наших ветеранов, участников войны. И, конечно, это не только реализация федерального закона о ветеранах, но в республике также приняты и дополнительные меры поддержки, и помощь на различные виды ремонта, капитальные, текущие ремонты. Это льготное предоставление материальной помощи на подключение жилых домов к источникам теплоснабжения. И в этом году
главой республики Айсеном Сергеевичем Николаевым к юбилейным мероприятиям также введены единовременные выплаты, которые получали все участники войны, ветераны тыла. Впервые в этом году получили к юбилейной дате и дети войны. А республика одна из первых регионов, кто ввел в принципе эту категорию, этот статус «Дети войны». И в этом году непосредственно в феврале месяце было принято дополнительное решение. Эта категория была расширена. Туда были включены все родившиеся уже теперь по 31 декабря 1945 года. У нас выстроена такая система, что каждый участник войны, он действительно находится под патронатом. Одиноко проживающие ветераны тыла в обязательном порядке наши органы социальной защиты на местах патронируют одиноких людей, чтобы они не остались без внимания, без поддержки. Большую очень работу провели волонтеры по линии молодежи, волонтеры Победы. И особенно в этом году, когда пандемия, так скажем, несла свои коррективы, старшее поколение могло иметь такую вот возможность пригласить волонтера Победы. Значит, они помогали в доставке и помогают сегодня в доставке продуктов питания, лекарств, ну и какие-то другие тоже виды помощи. Наши социальные работники сегодня оказывают постоянную помощь ветеранам. И ни на один день, несмотря на то, что сегодня достаточно сложная санитарно-эпидемиологическая ситуация, ни на один день эта работа не остановилась. Самое важное теперь, когда живых свидетелей страшной войны и славной победы почти не осталось, помнить о них. Вспоминать не только по юбилейным и праздничным датам, сохранить память о героях у наших детей, а на тот фундамент, на котором взращивается патриотизм и забота об Отечестве. Поэтому важно, чтобы наши дети чувствовали преемственность поколений, гордились подвигами предков-победителей, хранили свою внутреннюю неразрывную связь с ними. Поэтому так важно издавать книги воспоминаний и ставить памятники, снимать фильмы и передачи, проводить школьные уроки мужества, заниматься с молодежью и подростками поисковой и исследовательской работой, заботиться о ветеранах войны и их вдовах. Знаете, никогда не забудем то, что люди, которые остались жить после прошедшей войны, стараются быть добрыми, внимательными друг к другу. И то, что отношение вот к участникам войны отличные со стороны и правительств, и министерств, нам это помогает жить и радоваться, что мы видим солнышко и белый свет. Меня, как участника войны, предоставили в якутскую квартиру. Вот. И пособие тоже, пенсия достаточная, хорошая. Мы же не с Луны свалились, знаем возможности нашего государства. Так что я доволен. Вот в последнее время стали очень много уделять для ветеранов и внимание и помогать нам, чтобы нам было хорошо, довольно. Это радует меня. Я очень рад, что дожил до глубоких лет старости и получил такое удовольствие, что наше государство, в общем, постоянное внимание сейчас от государства. Вот это очень нас радует, ветеранов. Год памяти и славы охватил все города и улусы, поселки и наслега республики.
Официальная программа торжественных мероприятий на местах пополнялась инициативами и предложениями простых якутян. Происходящие мероприятия – это все юбилейные, да? И один из таких празднований у нас появился, это 24 июня, это парад Великой Победы. У себя провели парад военной техники совместно с ДОСААФом. И была «Катюша», мотоцикл «Урал» тех военных времен. Мы сделали очень хороший военизированный парад к Великому параду 24 июня. Мы в мае месяце отметили великую дату, Великую Победу. Провели такие мероприятия, как акция «Георгиевская лента». Наши волонтеры Победы передали георгиевские ленты где-то 10 тысяч штук. Поем двором. Наши таланты, наши работники культуры, также наши волонтеры Победы, молодежь приезжали во двор и пели, поздравляли наших ветеранов. Люди выходили с своего балконы и смотрели, и радовались, и все вместе поздравляли своего соседа, участника Великой Отечественной войны. В муниципальных районах, поселениях тоже очень грандиозно отметили празднование 75-летия Великой Победы. Сами жители инициировали, да, совместно с администрацией, да, и во многих муниципальных районах установили тоже памятники, посвященные Великой Победе. Например, я хочу отметить инициативу простого человека, да, жителя Горного района. Он сам инициировал и собрал полный аналог танка Победы Т-34. Он сам смастерил, сам сварил. Очень хороший подарок сделал всем своим землякам Горного района. Администрация там построили очень хороший сквер. И там поставили этот танк Т-34. Таких строительств в нашей республике очень много. Люди со всей этим патриотизмом подошли, пониманием, ответственностью подошли к этим мероприятиям, потому что самое главное — помнить и гордиться. Какая большая объемная работа прошла в нашей республике. Я сегодня пользуюсь случаем всем, кто причастен к этим мероприятиям. Хочу еще раз выразить свои слова благодарности. Один из больших мероприятий это было, мы еще это 10 мая 2019 года дали старт, это эстафета Знамени Победы. Знамя Победы посетил все муниципальные районы, все поселения. Пользуясь случаем, хочу тоже выразить слова благодарности нашим муниципалитетам. Да. Они достойно встретили, достойно приняли эстафету Знамени Победы. Были очень много мероприятий, начиная с дошкольного возраста, заканчивая нашими ветеранами. Очень хорошо провели эстафету Знамени Победы. Завершающий этап эстафеты Знамени Победы мы 8 мая сделали водружение на площади Победы. Тоже это очень знаковое мероприятие, торжественное мероприятие. Соблюли все правила. Да? И после этого по инициативе Ассоциации ветеранов боевых действий и ветеранов внутренних дел в начале июля месяца они водружили в Момском районе, в самой высочайшем высоте пика горы Победа, наше знамя Победы. Продолжением акции стала экспедиция «Знамя Победы». Группа из 12 ее участников 7 июля 2020 года совершила восхождение на высочайшую точку Якутии и северо-востока Сибири – пик Победа. На ее вершине, на высоте 3003 метра, было водружено Знамя Победы как символ нашей памяти о неувядающем подвиге советского народа, о нашей Великой Победе. Организаторами экспедиции стали Республиканский фонд «Победа», Министерство внутренних дел Якутии и общественные организации ветеранов органов внутренних дел и внутренних войск Якутии. Экспедиции также оказали поддержку Якутское региональное отделение Русского географического общества, Федерация спортивного туризма Якутии, предприниматели Афанасий Алексеев, Иванов Трофим и братья Ушницкие. Мы в описаниях, в изучении изучали же эту всю характеристику местности, да. Там всегда были ветра, всегда были облака, все-таки гора, там облака иногда задерживаются и задолго, надолго, да, и можно было там неделями ждать, пока распогодится.
В нашем случае на следующий же день уже погода открылась. И интересно, что вообще не ветрено было, да? Ветров вообще не было, хотя гора Победа всегда славилась своими ветрами, да? И на небе появились такие интересные такие бабочки. Ну, они как сверчки, как бы похожи, да? Светлые такие, серовато-светлые бабочки. Их оказалось превеликое множество. Еще можно подумать, когда ветром задуло вот, снизу, да? Несколько штук, когда ты видишь. А когда видишь миллионы, можно даже сказать сотни миллионов этих бабочек, я сначала подумал, что снег идет, а потом приглянулся, это, оказывается, бабочки. Их очень-очень много было. И мы про себя вот такие вот думаем, к чему бы это, да? Наверное, каждый в душе, наверное, как-то по-другому, по-разному себе воспринимал, но пришли к общему мнению, то, что это, наверное, души наших дедов, умерших воинов, солдат, которые принимали участие, каким-то образом вот, находились рядом с нами, и благодаря чему вот, и погода стояла нормальная, да, и восхождение как-то вот, очень было таким приятным, спокойным, и восхождение хорошо удалось нам. На такое мероприятие взяли с собой фотографии своих родственников, тех, которые воевали, тех, которые потом строили нашу мирную жизнь, которые в тылу тоже защищали нашу Родину. Фотографии наших дедушек, бабушек. Там на вершине мы совершили бессмертный полк. Именно на пике самой горы Победа, которая была названа в честь Великой Победы, которые принесли вот и они, наши деды. Ярким событием республиканского масштаба стал 22-дневный сверхдальний лыжный переход из арктических улусов. Он был посвящен мужеству якута Семена Сюльского, совершившего в студеном январе 1942 года переход из Булунского улуса в Нюрбу, чтобы попасть на фронт. С тех пор прошло 78 лет. В марте 2020-го его путь на лыжах через Жиганск и Верхний Вилюйск общей протяженностью 1300 километров повторила семерка смелых – ветераны спорта, учителя, тренеры, охотники. Все эти ребята, которые сегодня участвовали в переходе, лыжном переходе, это опытные товарищи. Это 4, которые прошли маршрут 2185 километров в Чурапчи, Небесах, Сотинце, Тикси в 2010 году. Один у нас, Вася Павлов, он был включен в книгу рекордов Гиннесса в 2004 году. Ну и 2 наших молодых участника. Это Семену Корякину 22 года и Людмила Владимировна Горнакова, учитель физкультуры. Лыжный переход поддержали Республиканский Блэкфонд «Победа» и Министерство предпринимательства, торговли и туризма Республики Саха-Якутия, Союз товаропроизводителей. Для защиты лыжников от волков Дирекция биологических ресурсов предоставила инспекторов. В истории Великой Отечественной войны были тысячи, сотни тысяч добровольцев, которые по своему желанию рвались на фронт. Но среди них такого второго Сюльского, который для того, чтобы попасть на фронт добровольцем, преодолел на лыжах 1300 километров, 40-градусные морозы, и таким образом добился своего желания, такого нет. Попал на фронт, воевал под Курском, попал в плен, смог уйти из плена, воевал в партизанском отряде, освобождал Украину и войну окончил в Праге. Это единичный, уникальный случай, показатель того духа патриотизма. Встали на лыжи и участники исторической реконструкции боя на озере Ильмень, что в Новгородской области. В 1942 году, 23 февраля, почти 600 якутян в составе 19-й отдельной лыжной бригады 12-го гвардейского стрелкового корпуса 7-й армии Северо-Западного фронта атаковали высоту, занятую врагом. Под шквальным огнем артиллерии и авиации противника 300 бойцов погибли. В память о мужестве якутских воинов 22 февраля на озере Сайсары в городе Якутске прошла
реконструкция боя. Сами участвовали, сам я там пробежался от окопа до окопа, как говорится. Ну и дети попробовали, вот опять же, военно-патриотика, попробовали воссоздать всю эту тему. Ну, мы наделали же деревянные автоматы, деревянные винтовки. Плюс у нас есть каски, у нас там кто-то шил халаты. Выступили с речью, причем мы все были в форме, которая была именно соответствовала тому году. То есть потом мы вышли на исходные рубежи, пошли в атаку. Не каждый дошел по этому снегу, прочувствовал, что это такое, даже с деревянным автоматом, макетом. Ну и потом много было, что делились, как это было тяжело и как это было ой-ой-ой. Было интересно, и даже спрашивали, как поучаствовать, просили потом фотографироваться с нашим оружием, то есть с участниками фотографии делали. Вполне. Летом 6 якутских спортсменов вылетели в места боев на Ильмене, чтобы пробежать 246 километров с факелом, зажженным от вечного огня площади Победы Якутска. Участники пробега привезли с собой горсти родной земли и портреты своих родственников, принимавших участие в Великой Отечественной войне. Пробег организовал ветеран спорта Якутии, участник лыжного перехода до Нюрбы Дмитрий Горохов. Его начинание поддержали Республиканский совет ветеранов войны и труда и постоянное представительство Якутии. Спортсмены вместе с жителями тех мест почтили память бойцов минутой молчания памятника Урасы в Старорусском районе, на которой выбиты имена 255 погибших воинов-якутян. Наши земляки все больше и больше вовлекаются в это патриотическое движение, потому что сегодня мы все чувствуем, что патриотизм – это не просто интерес к истории, это не просто какие-то воспитательные моменты. Патриотизм – это состояние нашей души. Патриотизм – это гарантия свободы и безопасности нашего государства и общества. За тысячи километров от своей малой родины защищали свое отечество десятки тысяч якутян. Они сражались за родину в Бресте и под Москвой, стояли насмерть в Сталинграде и на Курской дуге, громили немецко-фашистских захватчиков в Заполярье, под Ленинградом и Новгородом, в Белоруссии, Прибалтике, Молдавии, освобождали страны Европы, Румынию, Болгарию, Венгрию, Австрию, Чехословакию, Югославию, Польшу. Штурмом взяли сердце фашистской Германии – Рейхстаг. Солдаты есть солдаты, нас посылали, мы шли также в бой, так. Там что творилось, там вообще гиблое дело было, так. У нас было это предместье Дерри, город Спандау. Было там всего, гибло, вообще было, все смертельно было. И немцы гибли, и наши гибли. Когда мы Берлин взяли, у нас это накрылось 800 техники, все разбито было. Встретились с американцами, с англичанами, обнимались, целовались, думали, что вместе будем жить так. А народ такой же самый, что мы, что и американцы, какая разница. В День Победы 9 мая в Новгородской, Псковской и Тверской областях местные администрации вместе с делегациями от Республики Саха-Якутия возложили венки и цветы к мемориалам и монументам воинам-якутянам, выпустили в небо белых голубей. 3 сентября группа якутян прибыла на места захоронений своих земляков в Новгородской области, посетила памятный знак воинам-якутянам, защитникам Старорусского района, побывала у восстановленного в 2020 году памятника Сергя. В рамках межрегионального взаимодействия, сотрудничества с регионами Российской Федерации, в рамках реализации тех соглашений о сотрудничестве у нас на сегодняшний день имеется 42 соглашения с регионами. И как раз вот было подписано соглашение с Новгородской областью, с Тверской областью, с Республикой Крым, где как раз мы ведем работу, в том числе и по увековечению памяти воинов-якутян, которые пролили кровь как раз и сложили свои головы в Новгородской земле, в Тверской земле. Мы продолжим в рамках государственной политики Республики Саха-Якутия области сохранением памяти, пропаганды исторического наследия и воспитания, патриотического воспитания подрастающего поколения.
В этом году торжественно открыт Ржевский памятник советскому солдату. Рядом с ним находится мемориал в деревне Филькино, посвященный памяти воинов из Якутии. На нем высечены имена 1182 красноармейцев, сражавшихся на подступах к Москве. Благодаря гранту президента России, который получил проект «Герой земли Алонхо», в этом году благотворительный фонд ветеранов Крайнего Севера «Эрель» смог восстановить и нанести на памятные скрижали имена 524 погибших якутян. У меня в семье тоже есть такая похоронка, что мой дед Куприянов Николай Степанович похоронен в 500 метрах левее от деревни Холм-Березуйский. Вот сейчас там, в этом году, благодаря правительству нашей республики, решением главы, памятники, мемориальные плиты, в которых написаны все имена тех воинов, которые участвовали в этом сражении. И я очень рад, что дорога продолжается. И это дорога памяти. Дорога памяти в будущее нашей земли, нашей республики. Местом постоянной дислокации поисковых отрядов и обучения поисковой работе молодежи стал военно-патриотический лагерь имени Федора Матвеевича Охлопкова в Ржевском районе Тверской области. Лагерь был построен по инициативе Якутии поблизости с мемориалом советскому солдату и открыт в этом году. Назван он в честь легендарного уроженца Тампонского улуса Якутии, снайпера без промаха Федора Охлопкова, за годы войны истребившего 429 фашистов. Поисковый отряд «Пионер» увековечил имя еще одного воина-якутянина. Останки красноармейца 183-й стрелковой дивизии Александра Габышева были найдены 12 апреля 2020 года под деревней Малая Карпова Ржевского района. Гильзу-медальон красноармейца его родственнице Эльзе Терентьевой на открытии выставки «Память поколений» в историческом парке «Россия. Моя история» вручил глава Республики Саха-Якутия Айсен Николаев. То, что интересно, то, что в этот день, 5 лет тому назад, не стало нашего дедушки. И последнее слово было найти, исполняем самое его последнее желание, найти его отца. Поисковые отряды работают и в Якутии. Несмотря на то, что республика в годы войны была глубоким тылом, с 1942 по 1945 год здесь проходила легендарная авиатрасса Аляска-Сибирь-Фронт. Во время этих перелетов было около 140 крушений. Нашли пока 25. Каждый этот самолет – это чья-то судьба, чьи-то жизни, чьи-то деды. Так. И мы должны их найти. Советские летчики перегоняли истребители и бомбардировщики по маршруту длиной более 6000 километров. Эти самолеты ждали на фронтах Великой Отечественной. Один, значит, у нас «Кобра». Видать, шасси, они не полностью вышли. Сел только, а у него и на бак сел. Хорошо, что не загорелся. Там же песок, камни, все, а он такая высота. Где-то 320 скорость. И это раз-два повернулся и сел. Весь бледный оттуда вышел. Чтобы боевые машины могли бить врага, летчикам надо было доставить их до места назначения, невзирая на кислородное голодание, обледенение крыльев, непогоду, куски льда, рвущие обшивку. Летчик из-за неисправности самолета вынужден был выброситься на парашюте. Выбросился, приземлился в безлюдной тайге, да еще если это зимой было. Не было случая, чтобы летчик погиб вот в этой ситуации, в создавшейся. То есть здесь я еще подчеркиваю, что заслуга и роль местного населения, местных жителей Якутии была очень и очень большая. Таких случаев было много. Чтобы оценить масштаб и значение подвига, который тогда совершили наши авиаторы в небе Якутии и Чукотки, достаточно назвать всего одну цифру. Заработавшая в октябре 1942 года воздушная трасса Алсиб обеспечила 56% всех самолетов, поставленных в воюющий СССР по программе Ленд-Лиза. В работе поисковых отрядов активно участвуют подростки и молодежь.
И это лишь малая часть масштабной работы по патриотическому воспитанию, развернутой на всех уровнях образования Якутии. В юбилейный год Великой Победы теперь ежедневное исполнение государственного гимна Российской Федерации во всех школах республики стало обязательным. Я сегодня пел вместе с детьми, знаете, такое волнующее чувство. Я тут видел, как в этих детях, просто появляется в глазах чувство гордости за нашу великую страну. Подписал указ о проекте «Мы – будущее России», исходя из того, что мы в школах нашей республики, мы должны воспитывать настоящих патриотов. И, конечно же, мы должны понимать, что сегодня мир меняется, мы должны применять современные технологии, цифровые технологии, мы понимаем, что мы живем уже в цифровом пространстве. Вместе с тем, конечно же, опора должна быть на наши фундаментальные ценности, одной из которых, конечно же, является патриотизм. Наставники стараются сделать так, чтобы история родной страны и ее героев были интересными для подрастающего поколения. Учителя, тренеры, волонтеры, библиотекари и общественники проводят уроки и акции, флешмобы и видеоконкурсы, вокальные, театральные и хореографические постановки на историческо-патриотические темы. В этом году в них участвовало более 50 тысяч учащихся школ, СУЗов и вузов. Благодаря учителям школьники участвовали в акциях «Блокадный хлеб», «Уроки мужества», «75 славных дней», «75 добрых дел 75-й годовщине Победы», «Открытка защитникам Отечества», «Письмо солдату», «Семейные реликвии военных лет» и многих других. Учащиеся создавали летописи лихолетия по воспоминаниям и архивам участников Великой Отечественной войны и людей, чье детство пришлось на годы войны. Оказывали тимуровскую помощь, организовывали концерты и праздники для ветеранов. По всей республике дети рисовали мир, участвуя в конкурсах рисунков «Пусть всегда будет мир» и «Мы – наследники Победы». По инициативе Комитета солдатских матерей Якутии прошел конкурс сочинений «Герои среди нас», на который поступило 112 работ из 15 районов республики. Учащиеся практически всех школ Якутии снимали и монтировали видеоролики с участием ветеранов на конкурс среди детских киностудий и любительских объединений «Живые голоса Победы». Почувствовать себя следопытами школьникам позволяют и конкурсы исследовательских работ. Например, прошедший уже в 9-й раз республиканский конкурс краеведческих работ «Дойдом Отечества», 104 активиста школьных музеев, члены туристско-краеведческих объединений, клубов из 16 улусов республики и 2 городских округов отправили работы на конкурс. Учащиеся представили свои доклады по следующим номинациям: археология, историческая некрополь России, военная история, летопись родного края, литературное краеведение, экологическое краеведение, Великая Отечественная война, родословие и топонимика. По итогам конкурса абсолютным победителем стала Капитонова Яна, ученица Хатасской средней общеобразовательной школы имени Самсоновых, воспитанница кружка «Удивительная Якутия». По итогам 3 лет изучения данной работы в селе Хатасы появилась своя история. Благодаря Яне Капитоновой, 15-летней девочке. Учащиеся собирают воспоминания родственников, односельчан, ветеранов тыла и труда, отыскивая и спасая от забвения имена якутских матерей, чьи сыновья погибли на полях сражений. В республике широко известно имя матери 5 сыновей Февронии Николаевны Малкиной, так и не дождавшейся их с фронта. Для увековечения имен всех матерей, потерявших детей на фронтах Великой Отечественной войны, проводится республиканский конкурс «Святые Матери Победы» на лучшую поисковую экспедицию школьников республики. В этом году в нем участвовали 134 учащихся из 8 улусов республики. Инициатива конкурса принадлежит Якутскому региональному отделению Всероссийского общественного движения «Матери России». По итогам многолетней работы учащихся удалось найти имена 243 матерей. Этот конкурс, он позволяет нашим юным поисковикам, детям изучать родословную.
Сначала они изучают историю солдата, потом их родителей, матерей, отцов, братьев и сестер. И вот отсюда начинается их родословное. От того, что они узнали дальше, я надеюсь, что у них зародится желание искать еще что-то новое и новое. Не только в родословной, да, не только в истории Отечественной войны, но и в истории родного края. Одним из самых увлекательных форматов патриотического воспитания остаются традиционные военно-спортивные игры, наследники Зорницы, которые дают почувствовать себя настоящими защитниками Отечества, как, например, не в первый раз проведенная республиканская военно-спортивная игра «Снежный барс». Также школьники приняли участие в открытом турнире по пулевой стрельбе «Уолагатынан» и во всероссийской военно-спортивной игре «Победа», проверив свои знания основ военной службы, истории и военно-прикладных навыков. Военный патриотизм – это часть патриотической работы вообще как таковой. Мы должны готовить молодежь, мы должны как-то подготавливать и морально, и физически, научить выживать, научить вести себя как-то в экстремальных ситуациях. И общая наша задача – готовить защитников Отечества. Передача ценностей поколения победителей современной молодежи и детям, преемственность любви к Отечеству наиболее наглядно выражается в застывшей скорби, мемориальных обелисках и памятниках. В Якутии насчитывается 15 воинских захоронений. В рамках федеральной программы восстановлены 2 памятника в поселке Зырянка, братская могила погибшим летчикам перегоночной трассы Аляска-Сибирь, и в поселке Нижний Бестях, воину-интернационалисту лейтенанту Сергею Астахину. Но в республике еще находится более 1800 объектов культурного наследия. Все они требуют бережного отношения как реликвии истории страны. Глава Республики Саха-Якутия Айсен Николаев дал старт республиканскому проекту «Сохраним памятники». Вместе с супругой на личные средства восстановили уникальный образец деревянного зодчества мельницу-топчанку, построенную в 1932 году известным мастером Семеном Дьяконовым в местности Улахан-Кёль Сыланского наслега Чурапчинского района. На призыв откликнулись многие люди республики. Новую жизнь теперь обретают объекты культурного наследия в Якутии. Реализация проекта «Сохраним памятники» является одним из деятельных форм патриотизма. Практически во всех районах республики восстанавливаются или обновляются памятники культурного наследия. Все это делается на общественных началах. Особенно можно выделить жителей Намского, Среднеколымского, Чурапчинского, Нюрбинского улусов. Проект «Сохраним памятники» является не только уникальным по республике, да, но и на федеральном уровне. То есть все признают, и мы получали соответствующие признания от Министерства культуры и наших коллег. Уже как пример идет перед другими субъектами федерации, что можно организовать такой-то процесс, когда без участия вообще никаких бюджетных средств можно восстанавливать объекты культурного наследия. В Татинском улусе в августе состоялась презентация отреставрированного объекта культурного наследия «Восьмигранная якутская юрта» 1867 года, который расположен на территории Черкёвского историко-мемориального музея «Якутская политическая ссылка». Реставрационные работы проведены с помощью собранных средств сотрудниками Управления Федеральной налоговой службы по Республике Саха-Якутия. Мы хотели все-таки оставить какой-то след, хороший след, что все-таки налоговики – это те люди, которые любят все и поддерживают и культуру, и мы готовы и счастливы, что мы стали участниками вот этой прекрасной акции «Сохраним памятники» в Республике Саха-Якутия. В этом году особое внимание уделено памятникам, посвященным Великой Отечественной войне. В республике реализуется проект «Верни герою имя» по установлению имен погибших защитников Отечества и уходу за захоронениями и обелисками участников Великой Отечественной войны. Так, в Усть-Майском улусе Якутская кадетская школа-интернат, региональное отделение Всероссийского детско-юношеского военно-патриотического движения «Юнармия» совместно с администрацией эмисского наслега Амгинского улуса построили новый сквер Компусаллаттара. На монумент рядом занесены имена 58 воинов и 18 участников
пеших грузоперевозок в годы войны по маршруту Амга-Аллах-Юнь, Эльдикан, Иныкчан. Я считаю своим долгом восстановить память ветеранам войны и тыла наших защитников Родины. А в поселке Нижний Бестях Мегино-Кангаласского района энтузиасты изготовили и установили на площади Победы поселка железную копию знаменитого танка Т-34. Как вот легендарный танк Второй мировой войны, самый многочисленный, самый легендарный танк, например. Ну так и получилось, что у нас танк-то нормально получилось, я так думаю. Ну, дань своим дедам, тому поколению, который нас перевела к победе. Сразу два памятника якутским снайперам появились в этом году в столице республики. Ведь бойцы из Якутии в Великой Отечественной особенно отличались как меткие стрелки. Нагрудным знаком «Снайпер» рабоче-крестьянской Красной Армии были награждены около 100 воинов-якутян. Прирожденные охотники, выделявшиеся своей выносливостью, умением метко стрелять и способностью в полной мере использовать огневую мощь снайперской винтовки, они быстро ориентировались на местности, проявляя исключительную выдержку и хладнокровие. Один из памятников снайперу Кульбертинову установили в Якутске на территории нового общественного пространства «Парк Победы». Там же в день города Якутска торжественно открыли памятную стеллу в честь 75-летия Победы в Великой Отечественной войне. Все те, кто вложил свои личные средства, предприятия, организации и помогли в установке этого памятника, конечно же, они именно стремились высказать свое отношение к победе. Мы празднуем 75-летие Победы в этом году. И каждый воин, который внес в победу свою энергию, свои силы, свои жизни, конечно, должны остаться в памяти. И памятник, он будет всегда здесь стоять. Состоялся диктант Победы. Для его проведения в Якутии на базе музеев и библиотек организовали 364 площадки, больше всех в Дальневосточном федеральном округе. В написании диктанта приняли участие 4781 человек. Большую роль в популярности диктанта Победы у якутян сыграли литературные и издательские проекты, реализуемые в республике. В начале года народный писатель Якутии Николай Лугинов выступил с проектом, который поддержал глава Якутии Арсений Николаев – издать книги о подвиге воинов-якутян, павших на полях сражений и пропавших без вести. В рамках этого проекта на средства фонда «Победа» изданы книги об участии воинов-якутян в боях под Оржевом, под Москвой и под Каширой и в сражениях против милитаристской Японии. Увидел свет фотоальбом, посвященный 75-летию Победы, а книга Ивана Негенбля «История воздушной трассы Фэрбенкс-Якутск-Красноярск» была переведена и издана на английском языке. Различные ограничения, связанные с противодействием распространению новой коронавирусной инфекции, наложили свой отпечаток и на торжественные мероприятия в связи с 75-летием Великой Победы. Формат многих из них пришлось изменить. Многие запланированные мероприятия и акции перешли в соцсети и режим онлайн. Там запустили трогательные акции и флешмобы, выкладывали фотографии воевавших родственников, а также размещали их на сайтах «Бессмертный полк», «Мемориал». Даже региональный фестиваль самодеятельного художественного творчества «Победы. Праздничный салют» прошел в социальных сетях. Ресурсный центр «Победа» провел республиканский конкурс в рамках Всероссийского творческого конкурса «Это Великая Победа. 9 мая 1945 года. На него из всех районов республики поступило более 900 работ. Якутяне записывали на телефон и видео с песнями и стихотворениями о Великой Отечественной войне, о героях, о матерях солдат, о Великой Победе. Знаменитые песни «День Победы», «Катюша», «Журавли». 9 мая на телеканале НВК Саха состоялась онлайн-акция «Бессмертный полк». Более 120 ветеранов-северян прошли маршем по телевизионным экранам. В телевизионном формате якутяне присоединились к традиционной для всей страны минуте молчания.
А завершились праздничные мероприятия в Якутске акцией «Фонарики Победы», когда горожане вышли на свои балконы и зажгли фонарики в память о тех, кто совершил великий подвиг на полях сражений и в тылу. Нынешнее поколение, не только я имею в виду молодежи, но нынешнее поколение всех старается принимать все возможные меры, чтобы реально подтвердить известный нам всем лозунг, что никто не забыт и ничто не забыто. Современники сегодняшние 2020 года, несмотря на все трудности, связанные с болезнью, несмотря на самоизоляцию, нашли возможность каждый на своем месте, будь то чиновник или просто рабочий человек, подтвердить, что память о подвиге солдат Победы, память о Великой Отечественной войне в наших сердцах живет, и мы это передаем своим потомкам. И я думаю, что, дорогие наши ветераны, вы сами чувствуете на себе, вот какое внимание проявляется не только официальной власти, но и нашими добровольцами. Новый институт волонтерства, когда ваши правнуки, ваши внуки пытаются и принимают участие в оказании внимания к вам. Каждый участник Великой Отечественной войны обеспечен вниманием и со стороны Министерства здравоохранения, и со стороны Министерства труда и социального развития, и со стороны Министерства молодежи и социальных коммуникаций, когда они вот через призму своих действий доказывают, что любовь к вам, глубокое уважение к вам, уважаемые участники войны, ветераны тыла, оно повседневно, оно ежечасно и не является этой формальностью. И от имени Президиума Республиканского совета ветеранов я бы хотел выразить благодарность создателям этого фильма, выразить благодарность всем тем, кто достойно выполнил свои и должностные, и гражданские, и человеческие обязанности, проявляя к вам уважение и любовь именно вот своими действиями. Желаю вам крепкого здоровья всем. И я глубоко уверен, что мы и достойно будем встречать Год Победы каждый год. В годы Великой Отечественной войны за проявленный героизм 24 якутянина стали героями Советского Союза и 1 героем Российской Федерации. 5 воинов-якутян удостоены Ордена Славы 3 степеней. Их имена навсегда останутся в исторической летописи республики и всей страны. Глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев инициировал патриотический проект «100 именных алмазов к столетию государственности Якутии». В рамках совместного проекта с алмазодобывающей компанией «Алроса» 100 уникальным алмазам массой более 50 карат, добытым на территории республики, будут присвоены имена известных якутян, внесших большой вклад в развитие Якутии. Слово «алмаз» означает «несокрушимый». Он может существовать вечно. В год 75-летия Великой Победы в алмазах были увековечены имена 21 якутянина Героя Советского Союза. Теперь алмазы носят имена всех 25 героев якутян. Год 75-летия Великой Победы и патриотизма Республики Саха-Якутия помогли живущему поколению осознать, какой великой силой духа и мужеством обладали наши предки, воины и труженики тыла, отстоявшие наше Отечество. Поколение победителей не только гордится подвигом ветеранов Великой войны, но, гордясь примером своих предков, совершает их. Из наших современников, жителей Якутии, первым звание Героя России посмертно присвоили Александру Рыжикову, подполковнику милиции, отдавшему жизнь, спасая людей от терроризма. Высокое звание Героев России также гордо носят пилоты авиакомпании «Алроса» Евгений Новоселов и Андрей Ломанов, которые 10 лет назад, выполняя рейс из Мирного до Москвы, совершили аварийную посадку на непригодную для самолетов полосу и спасли 72 пассажира и 9 членов экипажа. Слова Максима Горького «В жизни всегда есть место подвигу» обрели особый смысл в этом году, события которого стали проверкой на прочность для всего общества. Перед лицом опасной инфекции проявились лучшие качества людей – самоотверженность, воля
и мужества. С первых дней пандемии на переднем крае борьбы за жизнь и здоровье якутян находятся наши медики, верные своему профессиональному долгу. Свыше 8 тысяч медицинских работников лечат жителей республики от коронавируса, спасают их, не видя семей, находясь в постоянном напряжении всех своих сил. Ярко проявилась взаимная помощь и ответственность якутян. По всей республике развернулось волонтерское движение. С первых дней пандемии и по сей день более 3000 волонтеров Якутии пришли на помощь пожилым людям, инвалидам, всем, кто нуждается в поддержке и сочувствии. Ветераны Великой Отечественной войны могут гордиться поколением победителей.